Всем привет! Это Калина Кросс, 16-клапанный движок, ну такой же на Вестах стоит. Вот проблема: при запуске кондиционера свистит ремень генератора. Здесь его подтянуть невозможно. И вот такой способ решения: берем канифоль и аккуратненько пытаемся натереть ремень с этой стороны, с другой. Главное, чтобы не замотало пальцы. Способ легкий и надежный. В общем, про этот свист забываешь надолго. Главное, берегите пальцы. Вот. Он вот так вот плавится, натирается ремень, и про свист забываем.